Haleluja. Ja priветствую вас именем нашего Господа Иисуса Христа. И я бы не хотел, чтобы вы делали, как многие делают, а потом приходят ко мне и говорят, мы сожалеем о том, что мы выключали в телевизор, когда вы проповедовали раньше. И теперь они приходят к нам и в церковь, они слушают проповедь, и они только жалеют об одном, они жалеют о том, что они так поздно пришли в церковь и к Богу. Это христианская передача, и мы рады вас приветствовать, и мы рады, что вы выпустили, вы дали нам возможность войти в ваш дом. Поэтому давайте просто помолимся, чтобы Господь сам проговорил нам сегодня. Отец, во имя Иисуса, я благодарю Тебя, что Ты здесь. Я благодарю Тебя, что Ты живой Бог, и я молюсь, чтобы Ты показал себя народу и всем нашим телезрителям, что Ты на самом деле живой Бог. Через сегодняшнее учение во имя Иисуса. Открой нам Писание, Господь. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Слава Богу, что у нас есть Библия сегодня. Слава Богу, что у нас может быть возможность слышать у Бога. Дело в том, что Бог все еще говорит народу сегодня. И у Бога все еще есть желание проговорить всякому желающему слышать сегодня. Именно поэтому Библия говорит, что кто имеет уши, пусть услышит то, что Дух говорит церквям. То есть Бог всегда говорит нам и предлагает нам, принять ли нам то, что Он нам предлагает, или отвергать. Поэтому, когда мы говорим Слово Божие, Бог не приходит и насильно не берет человека, говорит, что ты должен верить в меня, ты должен быть священником, ты должен быть верующим. Нет. Он не такой Бог. Дело в том, что любовь на самом деле не привязывается. И таким же образом Бог не навязывает себя на человека. Любовь, настоящая любовь не навязывает себя. И Бог не навязывает на свою истину. Бог не говорит, что вы обязательно должны верить в Него или принять Его слово. Бог всегда говорит, кто имеет уши, да слышит то, что Бог говорит народу в это время и в этом поколении. И в это поколение, я хочу вам сказать, дорогие друзья, что у Бога есть что сказать нам. Я благодарю Бога, что это так чудесно, что сегодня Бог все еще говорит нам, и те, которые имеют уши, то есть духовные уши открытыми, они слушают от Бога сегодня. И сегодня я бы хотел, чтобы мы слышали то, что Господь хочет, чтобы мы знали через Его Слово. Давайте откроем, если у вас есть Библия с собой, книгу Амоса. Есть такая книга, это пророк Амос, его книга Амоса. Откройте, пожалуйста, 8 глава, 11 стих. Амос, 8 глава, 11 стих. Давайте прочтем то, что Бог здесь очень нам говорит сегодня. Бог здесь говорит: вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод. Не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Я прочту еще раз это место Писания. Вот наступают дни, говорит Господь Бог, когда я пошлю на землю голод. Не голод хлеба, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Бог говорит, что наступают дни. Я благодарю Бога, что здесь написано вот, значит, послушайте, посмотрите, и сейчас, в это время, наступают дни, когда я, Бог, пошлю голод на землю. Я благодарю Бога, что не человек это пошлет, не человек это сделает, не я сделаю это, не какой-то священник или религиозный деятель. Это то, что Бог хочет делать. Бог хочет поместить в сердце людей желание познать Его. То есть у нас просто нету выбора, мы не можем спрятаться от Бога.
Конечно, у нас есть выбор в том, что мы примем ли мы этот голод или нет. Это ваш выбор. Когда вы голодны, кушать ли вам или не кушать. То есть Бог будет прилагать вам голод, но это уже будет ваш выбор откликнуться на этот голод или отвернуться от этого голода. Но в настоящее время Бог говорит, наступили этот день, когда Он посылает голод на всех людей, живущих на свете. Дело в том, что Бог давно и долгое время молчал. Бог долгое время просто оставил нас, чтобы мы делали свои вещи, как мы хотели. Но теперь сострадание Божие, милосердие Божие настолько велика и настолько широка к нам всем, что Господь хочет, чтобы мы как можно скорее познали эту истину, чтобы мы как можно быстрее познали его любовь. Именно поэтому он говорит, я пошлю голод, слышание Слова Божие на землю. Он сказал, не голод хлеба. Слава Богу, что у нас есть хлеб, который мы можем кушать сейчас и черный, и белый. Но он говорит, не голод хлеба он пошлет, не жажду воды, но жажду слышания слов Господних. Очень часто люди говорят, что когда есть какая-то катастрофа или какие-то бедствия, или засуха, или такие вещи, или землетрясения, люди часто говорят, что это Бог. Но Бог не заинтересован, чтобы послать нам голод на хлеба. Или голод, или жажду воды. Бог не заинтересован в том, чтобы мучить нас здесь на земле. Бог не заинтересован, чтобы послать нам страдания или мучения. Нет. Единственное то, что Бог хочет, Он хочет облегчить наши с вами жизни. Он говорит, я пошлю голод. Да, Бог посылает голод, но Бог не посылает голод, чтобы люди умирали как в Эфиопии или как в Руанде от каких-то наводнения или каких-то катастроф природных. Бог это не делает. Это, конечно, нам всем известно, что это из-за неуважения к экологии. Много из этих вещей происходит. Но поэтому многие, даже религиозные люди, которые часто говорят, что это, наверное, Бог наказывает. Чернобыль, это, наверное, наказание Бога. Нет, зачем Бог послать Чернобыль, катастрофу Чернобыльской атомной реакции, чтобы люди, чтобы дети умерли, чтобы взрослые погибли, и чтобы женщины погибали и умерли. Зачем? Что Бог получает от этого? Это не выгодно ни человеку, ни Богу. Это не полезно ни человеку, ни Богу также. То есть Бог не заинтересован, чтобы такие катастрофы произошли. Даже на земле, даже среди неверующих, даже когда мы не послушны Ему. И когда часто люди говорят, что это наказание Божье на Украину, я не хочу это слушать, я даже не хочу это принять, потому что Бог говорит, что Он этим не занимается. У него более интересные занятия. Он слишком занят, чтобы дать своим людям добро, чтобы изменить их жизнь, чтобы обеспечить им хорошую жизнь, и чтобы спасать их души, чем того, чтобы послать им смерть, неожиданную смерть. В том, чтобы тот факт, чтобы убивать матери, чтобы остались детей без матери, или убивать отцов, чтобы не было потом детей, чтобы не было потом у детей отцов. Нет, Бог не занимается такими делами, и я уверен, что это всего лишь дьявольский поступок, только дьявол может делать такие поступки. Это дьявол посылает наводнение, это дьявол посылает катастрофы, это дьявол посылает всякие реакции, может быть, атомные, даже включая чернобыльские атомные реакции. Это не Бог, это дьявол. Да,
Может быть, это случилось, потому что люди тогда не знали Бога. Потому что люди были под контролем дьявола. Именно поэтому дьявол, наверное, их и наказали или использовали это, чтобы принести беду в страну. Но это не Бог, это делал. И вы скажете, а тогда что смотрел Бог? Бог смотрел на нас. Он ждал нас, вами. Чтобы мы повернули лицо к Нему. Бог не обязан заплатить за то, что Он не заказал. Бог не обязан беспокоиться или переживать за люди, которые не отдали свою жизнь Ему, которые бунтующие. Бог дает свои обещания прежде своих детей. А дети Бога – это люди, которые уже сознательно приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, которые уже верят в Господа. И не только верят так абстрактно в душе, и говорят, что им никогда читают Библию, никогда молиться каждый день, и которые говорят, что только пару раз в год они это ходят в церковь. Это не дело. Его дети – это те, которые приняли Его и служат Ему, которые повинованы Ему. Люди, которые слушают Его голос и руководятся Его словом. Это именно прежде всего от них Бог обязан заботиться. Но, конечно, помимо этого, Бог дает очень много благ всем людям и плохим и хорошим. Допустим, дождя, допустим, солнце, допустим, здоровье. И это потому что милость Божья огромная и велика. Поэтому мы не правы упрекнуть Бога в эти катастрофические явления, которые мы видим в обществе или в природе. Бог говорит, Он посылает, конечно, голод, но голод, который Он посылает в этот день, это не голод хлеба, это не жажду воды, но это голод послушания Слова Божьего. И тут я бы хотел остановить на такой вопрос, но немало обсуждаемый в обществе здесь, что почему так у нас много миссионеров, приезжающих сюда, почему слишком много этих проповедников, что, может быть, они на самом деле что-то получают от этого, может быть, они на самом деле имеют какие-то выгоды, или может быть, это новое пространство действия капитализма. Или, может быть, это какой-то капиталистический режим какой-то, чтобы просто заработать или порабощать людей, какой-то неоколониализм. Нет, я бы просто хотел вам сказать, что это не случайно, эти все миссионеры, проповедники приезжают сюда. И это не потому, что у них ничем заняться там у себя дома. Или это не потому, что у них нет никому там проповедовать Евангелие. А потому что по всей странам мира, по всем нациям, Бог делает последнее время, которое мы живем, что-то новое. Бог что-то делает особенное в это время, которое мы живем. Во-первых, Он посылает свою жажду всем людям. Он посылает жажду свою на землю. И поэтому ему необходимо людей, которые будут нести это Его слово. Чтобы когда жажда возникает в вашей душе, в вашем сердце, чтобы вы могли питать эту жажду, чтобы вы могли кормить себя Словом Божьим. Потому что Он говорит, я пошлю жажду на землю, и не жажду хлеба, и не жажду воды, не голод хлеба, а жажду слышания Слова Божьего. И когда Господь посылает эту жажду, Он не такой Бог, вы знаете, Бог не такой жестокий, чтобы послал жажду и не послал также средства удовлетворения этой жажды. Бог никогда не скажет вам, чтобы вы делали вещи, которые вы не в состоянии делать. Бог никогда не поставит вам в безвыходном положении. Бог никогда не поставит жажду в вашей душе, если Он на самом деле не даст источник погашения этой жажды или этот голод. Именно поэтому Бог выбирает людей, которые верны Ему во многих странах мира и присылает их
mnogi stoški mira. I na Ukrajinu, i v Afriku, i v Ameriku, i v Angliji, i Bog prosto pasila ljudi, которые служат ему, и которые носят его слова, чтобы кормить тем народам, которые действительно послушны жажду Господней. И поэтому мы видим так много проповедников. Именно поэтому мы видим так много миссионеров. И это не потому, что у них нет своего бизнеса или своих дела. У многих из них были очень много процветаемые бизнеса, чтобы они приехали, до того, как они приехали сюда. И я даже больше вам скажу, у многих миссионеров или проповедников, они продавали свои имения, продавали свои дома, свои машины, чтобы сюда приехать и проповедовать Евангелие. Потому что они хотят, чтобы Бог улучшит жизнь людей, чтобы Бог изменит жизнь людей так, как Он изменит их жизни. Они хотят быть благодарны Богу, и они хотят быть послушны Господу, который спас их. Поэтому это не то, что люди часто говорят, это, к сожалению, не так, что многие приехали сюда, на Украину, проповедовать, но, то есть, видя проповедников, чтобы нажиться. Интересно, да? Американцы приехали на Украину нажиться. Хорошо, слава Богу. И это потому, что они чувствуют призыв Божий на их жизни, и они хотят угодить своему Богу, они преданы Богу, и они преданы народу также украинскому. И это потому, что они знают это Слово Божие, что в это время, в которое мы живем, это время, когда Господь посылает голод на землю. Это время, когда Господь посылает не голод хлеба, не жажду воды. Это время, когда Господь посылает жажду слышания слов Господних. И нам всем должна быть предоставлена такая возможность, чтобы слышать эту жажду. Поэтому, если вы слушаете эту проповедь сегодня, я бы хотел пригласить вас на проповедь. Наша церковь на улице Гарматной, 26, Дом культуры Росток. Это церковь Слова Веры. Вы приходите по четвергам, 19 часов, или воскресенье. И по воскресеньям вы можете приходить 15 часов. По воскресеньям 15 часов и по четвергам 19 часов. Бог любит вас, и Он хочет угасить эту жажду, которая у вас в душе. Может быть, это происходит в вашем сердце сейчас, в вашей жизни, что вы какой-то неразбериха. Вроде бы все хорошо, но что-то не достает. Это Он. Это тот голод, который Господь посылает каждому человеку. Откликнитесь и начните себя питаться Словом Божьим. Может быть, вы видите, что у вас ничего не получается, что-то нет, но такого удовлетворения, о котором вы жаждались и надеялись. Это так. Это есть голод, о котором Бог говорит сегодня. Что Он посылает голод на землю, голод слышания слов Господне. Вы должны идти туда, где проповедуется Слово Божие. Это очень полезно для вашей души. И это то, что нам дает шанс продолжать нашу жизнь вместе с Господом, загробной жизнью. Теперь наша передача приходит к концу. Мы быстро закончиваем сегодня. И я бы хотел просто, чтобы вы сами помолились у себя дома и просто покаяться в ваших грехах. Вы знаете, конечно, что вы грешник, не надо вам напомнить об этом. Вы просто покаетесь во все эти греха и призывайте, чтобы Господь Иисус вошел в ваше сердце, чтобы Он стал вашим Господом и Спасителем, и чтобы Он начал жить в вашей жизни, и чтобы Он дал вам силу и власть жить над, может быть, какими-то привычками, которые у вас есть, или какими-то проблемами в вашей жизни. И просто дайте Ему вашу жизнь. Пусть Он руководит и вел вас. И вы увидите изменения. Это то, что я делал 8 лет тому назад, после того, как я просмотрел такую же телевизионную программу. И моя жизнь теперь изменилась. И если вы хотите, конечно, подробнее знать об Иисусе, или слышать нашу проповедь, или меня, тогда вы приходите на улицу Гарматная, 26. Это Дом культуры Росток. Мы будем очень рады вас видеть. Да благословит вас Господь. До следующей встречи. До свидания.